Привет. Привет, всем привет. Итак, мы продолжаем искать викинга и открываем, да, яйца из коллекции «Как приручить дракона». Поехали? Поехали. Открывай. Я забыл, куда? А куда Ну, хочешь? что? Куда тебе нравится? Да. Ой, ля-ля-ля-ля-ля. Ой. О, все перемешали, да? Ну все. Давай тут большой фантик заберу. Видишь, всё. что? Видишь, кто? Расскажешь всем, кто там? Такой же. Такой же? Ну давай откроем. Такой же. Давай пока следующее яйцо открывай. Да, правда, такой же. И снова нам дракон попался. Давай. Этот. Только синий попался. Синий еще не попался. Жаль. Остался еще один дракон. Остальные все человечки. Давай, Фантик. Да, видишь. Ну, кто там? Давай помогу. Обещаю, смотреть не буду. У тебя получилось? Кто там? Девушка. Девочка? Это точно девочка? Да, смотри. У тебя пополнилась коллекция. Она пошла к своему братику рядышком. Да, ставь аккуратненько и открывай следующее яйцо. Ну, давай я помогу. Все человечки развалились. Ой. Они шоколада захотели. Ам-ням-ням. Нет, Да. просто упали. Просто упали. Да, они любят просто шоколад. Просто им нравится так шоколадка, да? Они очень любят шоколадку. Давай следующее яйцо открывай. Скорее. Что? Так, кто там? Так. Что? Это... Ай. Что ты потерял? Да кидай это сюда, ты что же мусор? Тоже мусор. Конечно. А почему редукции? Инструкция тоже мусор. Ну а зачем тебе много инструкций? Одно оставь, остальные выбрасывай. У меня даже еще не попался, как у Маши. Вот. Еще такой дракончик синий попался, но мы же его ищем. Да, как у Маши. Как у Маши, да. Давай скорее. Как у Маши, чтобы попалось. Давай поколдуем. Думаешь, наше колдовство сработает? Ну что, получилось? Да нет, опять беззубик попался. Здорово, что беззубик. Беззубик же крутой. Да. Ну давай. Давай открывай еще. Один остался. Один остался. Кто там? Ты же можешь подарить Максиму теперь беззубика. Подаришь Максу беззубика? Да. Да? Мама. Надо тарелочка, а то сейчас все повалится. Кто там? Ура! Я видела, кто там. Да, ты тоже рад?
Ты рад, да? Все, у тебя все драконы есть. Это круто. Давай. Оп. Какой милашек. Мам, тебе У тебя теперь все драконы. Ну все. Ты рад, что у тебя пополнилась коллекция? Целыми 2 героями. да только у меня еще не попался. Кто? Вот, мам. Кто? Икинг? Нет. А, самый главный этот злодей, да? Да. Ну зачем? Ладно, без злодея нам пока неплохо живется. Они зато все дружат. Давай, всем скажем пока-пока. Пока-пока. Помаши ручкой. Теперь у меня есть все герои.